Характер переменчивый, то хмурый и неласковый, то тихий и застенчивый. С тобой он ясным вечером по-дружески беседует. Но не забудь, мой суженый, что с ним шутить не следует. Чтоб в непогоду грозную не стать его добычею, ты с ним не будь заносчивым, ты с ним не будь забывчивым. Плыви, не зная робости, дорогой белопенною, тогда тебе ответит он любовью неизменною. У ветра, у байкальского характер неустойчивый, то буйный и отчаянный, то нежный и отходчивый. Не всякий с ним подружится, не каждый с ним управится. И оттого, наверное, мне этот ветер нравится. Мне нравится. Мне нравится.